Ой-ой-ой. Долбоёб, блядь. Х-182. Пиздатая вечерка. Ой, не видел, что ли? Он, наверное, тут, что ли, сам хотел. После мгновенного колебания он кивком головы включил и Дейзи, и она тотчас же снова подмигнула мне. И все то, что составляет создано нами. Там и искусство, и все прочее. Понятно? Ну сворачивай. Было что-то патетическое. Будто Камера.